Дорогие друзья, живем в непростое время, время, когда люди привыкают к войне, время, когда солдатский подвиг и подвиг военного человека в погонах становится обычным. Так быть не должно и э, так не будет. Когда наши силы станут э, совершенными, а мы за последние полтора года прошли гигантскую, гигантское расстояние от того, что было и как сейчас, я думаю, что постепенно военный человек в погонах, служащий в подразделениях Национальной гвардии, МВС, Национальной полиции, это будет отдельная, очень уважаемая позиция. Вы знаете о том, что с 1 января у нас изменены оклады для наших контрактников, для людей, кто служит в специальных подразделениях МВС, теперь в Национальной полиции. Минимальная зарплата поднята до 6200 гривен, максимальная теперь 100 тысяч, у каждого есть перспектива расти. Важно другое, что мы параллельно в законах предусмотрели, будем поднимать вопросы социального статуса, вопрос обеспечения прав, в особенности тех, кто прошел антитеррористическую операцию. Я сегодня от имени державы, ведь за доручением президента Украины, Прем'єр-міністр, хочу вам вручити державні нагороди. Теритеріальне управління Національної гвардії. Старенького Юрія Юрійовича, офіцера північного територіального управління Національної гвардії України. Жук Дружбанського народу поліції Луганської області. Все знают, что батальон Луганск-1 единственный, который стоит на первой линии в Луганской области. Поэтому вот там, где проходит умовная линия, можно любое село смотреть, там везде увидите наши шевроны. И там никто не пройдет. Полицию Кубинской области. Поздравляю. Спасибо большое. Служу украинскому народу. Служу украинскому народу. Я хочу поблагодарить вас всех за то, что вы делаете. Вот действительно и нет сомнений, подразделения, которые выполняли, и люди, которые выполняли там задачи, действительно стояли на первой линии. И они достойные, достойные офицеры национальной полиции, сержанты, достойные полицейские. С нашей стороны, со стороны нас полиции и от меня, с моей стороны лично будем стараться максимально обеспечить, ну сейчас есть проблемы кое-какие, но все же максимально обеспечить и материально-техническими средствами, и денежным пособием, боевыми и так далее. Те, которые действительно там несут службу. У нас мы награждаем сегодня курсантов. Потому что они получили премии кабинета министров за научные работы, так? Я в Одессе одну видел научную работу в, в институте МВД разработали пистолет, который стреляет из-за угла, автомат, который стреляет из-за угла со специальным пунктом. У нас его американцы купят и доработают. Специальные научные работы для боевого дела это большое дело, поэтому. Когда учатся и учатся правильно и делают то, что должны, это очень важно. Поздравляю.